маму. Представляешь, прямо в топке сидела на яйцах мама утка. Когда Ой, ты ёп... пешком к водоему. Такая вот традиция. Руководитель пресс-службы Московского зоопарка Наталья Ивановна. Хуйня, блин. Опа! Не понял. Нет? Ну давай тогда подожди хотя бы пару минуток, я послушаю песню, я услышался где-то примерно, часа в 2. Вот примерно, да. Виталь! Дурак, блять, ну ты осел, охуеть. И съебался, прикинь? Он не съебался. Он либо уснул, либо тормоза отказали. Вообще лень сегодня. Ну, наверное. Бля, бля, бля. Бля, дебил! Офигеть! Бля, нормально. Бля, чё там вообще? Набери 020. А чё это означает?
году в электронном виде было оказано 28% услуг по кадастровому учету. Как-то пьяный возвращался я домой, гнал на всю катушку мотоцикл свой. Было весело, я громко песни пел, и на пень трухлявый с пьяну налетел. В древе юбки все погнулось. Не описывать ничего. Ну, да. Терять нечего. У одной тетки вообще зубы золотые выдрали. Хрена себе, блядь. Кусок дебила, блядь. Только что столица 1556. С вами по-прежнему я, Иван Соловьев. Всем, друзья, желаю отличного отдыха в компании Ретро ФМ. Вы слушаете радиоканал Ретро ФМ Красноярск. Свидетельство о регистрации СМИ от 15 октября 2014 года. Серия ЭЛ номер ТУ 24000855. Выданная Енисейским управлением Роскомнадзора. Информационная продукция радиоканала предназначена для детей старше 12 лет. Как там обычно делают на регистраторах, ближе по подъезжают. прогнозам синоптиков, температура воздуха составит ночью от 0 до минус 2 градусов. Днем ожидается от 7 до 9 градусов выше 0. Переменная облачность, небольшой дождь. Хорошей погоды. Слушайте Ретро ФМ. Погода на Ретро ФМ. Красноярский прогноз погоды на Ретро ФМ представляет ресторан русско-дворянской кухни «Барышня». Скидка при заказе блюд на вынос 20%, 275. Хватит, нет.